Тяжело комментировать игру, тем более игру, в которой хороший для нас был бы результат, ничейный, наверное, но упустили в концовке. Тяжело комментировать, потому что я считаю, что мы сегодня сыграли очень достойно. Ребята придерживались того плана, который мы выбрали на игру. Не уступили в борьбе. Игра была напряженная много было единоборств, много было стандартов. Вот. Но в конце не дотерпели, пропустили гол. Естественно, мы расстроены, но доволен тем, что сегодня, сегодня была команда и сегодня одно из тех поражений, за которые мне как тренеру не стыдно. Доволен то, что сегодня была команда, были бойцы на футбольном поле. Но так случилось, Допустили ошибку в конце игры, по-моему, я не помню, как началась эта голевая атака соперника, по-моему, Влад Гиря, вместо того, чтобы упростить игру в концовке, уже просто выбить мяч и додержать до финального конца, Он начал искать передачу, потерял этот мяч, затем... затем фол, ненужный в бровке, и пропустили на последние минуты. Есть питание? Спасибо.